Ребенок бы тебя уже на его месте долбанул. Ты прекрасно выглядишь. Я его долбанул сейчас. Ты прекрасно выглядишь. Я не волнуюсь. Так, лисенок. Глянь, такие лисенок. Не упади со стула. Как родился? А микрофон? Так, тримай. Когда я был маленький, такое было. Я на каждый Новый год загадывал желание вырасти, стать большим. Ты вырос. Да, умным рэпером. Вот. И, а дедушка учил меня стишку волшебному, который, если бы я читал на Новый год, то я бы точно вырос. Стишок звучал примерно так, очень лаконичный. Спи, поросеночек мой, вырастешь целой свиньей. Мы тебе не ту шапочку одели. Ой, спасибо. Мандарины. Мандарины и подарок на елке. Себе. Ну, добрый